Ребята, неожиданное видео сегодня. У нас выпал снег. Я утром проснулся и обалдел. Я даже что-то погоду не смотрел в последнее время. Ну, я имею в виду прогноз погоды. Вот. А это шторы раскрываю, смотрю. А тут снег выпал. Вау, такая классная погода. Так мне нужно было по-быстрому сходить фрукты купить. Думаю, классная будет причина сделать вам видео. Было бы классно, если такая погода была бы каждый день. У меня как раз все фрукты закончились. Ни яблок, ни банан нет. Ни апельсинов. Ничего. Думаю, как раз сейчас прогуляюсь. Сделаю шопинг. И еще вам видео запишу. Церковную иду. Церковная улица. Видишь, как он работает? До потери пульса. Игорь, он работал в 3 погибели, помнишь? Ой, смотри. Какие красоты. Смотри, на каждой улице прямо это чистильщица машин. Чистильщица снега. Так, а ну-ка здесь что? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Смотри, какая тропинка здесь идет еще, извилистая. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Такое ощущение, как будто сегодня Новый год. Но, к сожалению, уже не Новый год. Сегодня какой? 15 февраля, по-моему. Я вечно никогда не помню дни такие. Ой,
Свет, вон еще одна, видишь, стоит буташка с книжками. Вот такие красоты. Такая тишина прям на улице. Еще сегодня суббота, просто утро. Ну надо же, я вот до сих пор иду и не верю. Обычно, когда, знаешь, вот эти снег выпадает, там за 2-3 дня уже по новостям. Вот будет снег, бла-бла-бла, снег будет, типа опасность. А тут, мне кажется, вообще и не слышал, что снег будет выпадать. И тут смотри, такое выпало. Ну, мне кажется, такой снег более-менее еще. Только вот в Бруклине. Если вот в Манхэттен сейчас поехать, там, мне кажется, и снега-то не будет особо. Может, рыбу купить? Пойдем посмотрим рыбу. Почем рыба здесь? Я вот думал, знаешь, что купить, может быть, голову лосося и сделать суп рыбный. Но мне так, блядь, неохота это все варить. Просто пиздец. Для супа нет никаких сил больше. Так странно, я вообще по... Смотри, прям в луже захуячил. Я говорю, так странно, то что по выходным я обычно же не работаю. И
Сплю обычно еще в это время. А сегодня мне нужно было кое-куда сейчас зайти и заодно фрукты купить. Так, пришли в овощной. Вот этот овощной, он страшный очень. Все такое какое-то, знаешь, не это. Ну, раздолбленное все. Но здесь хорошие цены и очень обычно свежее все. Большой поток людей, все это скупается, опять продается, знаешь. Сейчас я вам покажу цены. Подожди, ну ладно, тогда уже потом возьму эту миску. Яблоки 2 за $1. Эти яблоки 5 за 2. Вот картошка, видишь? 80 центов за полкило. Но я картошку чуть не люблю. Аспарагус $2. Чеснок. И вот еще, знаешь, замечаю в этом магазине, я вот постоянно, вот покупатели обычно вот такие вот тетки. Но они все, блядь, такие толстые. Я вот ни одного не пойму. И они всегда скупают зелень, овощи, морковь, томаты. Но они, блядь, вечно все такие, блядь, толстые. Я про себя думаю, ну, что же это такое? Организуют внутри очередь, стоит дикая, из этих теток. И у каждого, всех вот лежит овощи, зелень, я не знаю, огурцы, помидоры. Кукуруза. Игорь, купить тебя? Кукуруза. Так, а ну-ка здесь что? Ягоды 2 за 3, 3 за 2. $3 за 2. Мандарин $1. Какие огромные мандарины, посмотри. Манго $3, но оно невкусное. Я вот такое манго не люблю. Оно, блядь, деревянное. Просто деревянное. Свет, купить тебе фую. Фую. Будешь потом жевать сидеть. Фую. Игорь, а вот тебе я сейчас куплю вот эти вот обрубки. Обрубки куплю, будешь потом сидеть жевать. Я, кстати, никогда это не покупал, вот эту вот вещь. Типа, наверное, как картошка, я думаю. Это yellow yam и negro yam. Вот такие вот дела, ребят. Ну что, пойду я тогда наберу себе продуктов. А здесь зелень лежит.
Вот как-то на прошлой неделе искал укроп, да? Блять, этот укроп как чугунный мост стоит. Вот связка укропа доллара 3, наверное, было, или 4. Вот тебе и укроп. Так, ладно, ребят, пойду я. Потом, может, еще вам видео одно запишу. Буду назад идти.